Мы придумали способ жить в Калифорнии почти бесплатно. У нас есть большой участок земли, куда вы можете приехать. Мы строим здесь свое комьюнити. Это место, где вы можете сэкономить деньги и попробовать другой формат жизни. Вы ничего не потеряете, если вы уедете из системы. Но то, что вы получите в жизни, не в системе, оно на 100 раз лучше. Потому что вы получите свободу, у вас появится время на вещи, которые будут вам наполнять вашу душу. Не всем подойдет жизнь не в системе. Но для молодых, амбициозных людей, если вы хотите, чтобы ваша жизнь была как одно огромное приключение, и получать от жизни эти магические моменты, тогда приезжайте к нам, у нас есть здесь база, где вы можете приземлиться и посмотреть, прочувствовать, попробовать эту жизнь. И если ты хочешь приехать и попробовать, то пиши нам в личные сообщения. Мы открыты для тех, кто готов к настоящим изменениям. Может быть, это именно твой знак сбежать из города и начать жить, а не просто существовать. И если вам интересно, следите за нашим прогрессом и как у нас все развивается.